Всем привет, с вами Александр. Мы достраиваем наш дом, чтобы наконец-то обустроить его. Я так подумала, может еще сделать на третий этаж, чтобы, не знаю, как-то было попросторнее. А сейчас небольшой паркур. Оба. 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 Блин, это выпутаться. Аккуратно. Аккуратно. Блинский. Около мында. Все нормально. Опа. Оп. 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 Если вам не сложно, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Но это для вашего усмотрения, так что достану из инвентаря вот такие вот досточки. Ну, вы знаете, мы их в прошлом видео использовали для нашего бункера, можно сказать. Да, господи. Ничего. Сейчас вот так вот. Хоп. Вот так вот подпрыгнули. Хоп, хоп, хоп. Я почему-то вижу, что вам больше всего Майнкрафт нравится. Вот поэтому я снимаю Майнкрафт.
кстати, единственная нормальная крыша у нас. Хотя там можно было тоже видеть. Как вам идея использовать вот такой вот большое окошечко? Я думаю, отлично будет смотреться с таким вот видом на лес. Это я, естественно, уберу. И, наверное, заменю на доски тут все. Каменная кладка, это, конечно, хорошо, но она уже потрескалась. И нужно ее убирать. Опаньки, опаньки. Потом тут вообще будет все шикарно. Хотя, возможно, будет даже третья часть, четвертая. Зависит это будет от того, насколько я долго буду это снимать. Вы знаете. Это дело такое. Можно сказать, даже кропотливое. Так что неплохо бы было бы хотя бы в этом видео закончить вот этот вот этаж. Потому что этот этаж у нас будет наверное, ну, комнаты, спальни, не знаю, какой-то из комнат. Окей, все. Теперь вот тут вот высота 3 блока и ширину. Так, чтобы понять, надо вот так вот провести.
Окей. Это такие разные точки не волнуйтесь. Тоже разные точки. Оставлю, чтобы знать, где заканчивать. Теперь убираем эти досточки. И тут вот такой вот окошечко, достаточно огромное. Итак, по сути, вот это вот стекло, оно легко бьется, хотя я его укрепила, и биться оно не должно. Так что можно так сказать, стелим. Вот это вот желе. Опаньки. Ой, господи. Расскажите, классный ли у меня вообще канал? А то вы только смотрите. Вот. Лайки ставите только по Майнкрафту, и только по нам. Это уже не делаю. Это старое слово. Все. Вот такие вот окна должны быть. Вот такой вот этажочек. Теперь можно его обустроить. Такая вот кроваточка.
Так, ой, капец. Ладно. Так. Хоп. И хоп. Остальное мы как раз таки заполняем, чем хотим. Так, к примеру, на втором этаже будет что-то типа батутика.